Здравствуйте, дорогие гости моего канала, мои подписчики. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. По срокам загадаем, не 10, максимум 2 недели, а обычно проигрывается значительно быстрее. 3 варианта. Сегодня выбор пал на такие колоды. Выбирайте, какая вам больше нравится. Либо какой номер по варианту вы выбираете. Я благодарю вас за лайки, за комментарии. Огромное спасибо за то, что поддерживаете канал, лайкаете соседние комментарии. Спасибо за донаты, за помощь и поддержку. Сейчас она очень мне нужна. Я надеюсь, вы выбрали. Если вам нужно больше времени, поставьте на паузу. И приступаем. Итак, вариант номер 1. Для начала, что стучит? Это новости, которые вы вскоре узнаете. Новости о том, что скоро ждут какие-то перемены, но действует пока еще рано. Да? То есть эти новости стучат в вашу дверь. Так, новости Иерофант, Король Пентаклей. О деньгах новости. О деньгах новости. Иерофант. Здесь может быть разрешение на получение кредита. Да? Смотрите, Иерофант — это как благословение человека свыше. Король Пентаклей может говорить о мужчине денежном, да, банк, тот же, работа та же. И Паш Пентаклей говорит о деньгах, о получении прибыли. Видите, монетку все же ложит, да, в сумочку. Поэтому получение прибыли, получение сообщения, получение каких-то денег, оплата труда, премии, не знаю, что это может быть. Поэтому здесь, кто подавал, допустим, да, запрос на получение кредита, да, одобрят, потому что Иерофант благословляет вас. Кто хотел, там, не знаю, поменять работу, подавал резюме, ходил на собеседование, тоже получите сообщение, вас благословят, вас утвердят. Новость будет хорошей. Что ж, давайте посмотрим. Итак, я вопрос не успела задать, это, судя по всему, буквально на пороге вот-вот, но все же. Давайте теперь спросим, что стучит? Что вы узнаете издалека? Какие новости о том, что вскоре вас ждут перемены? Все перевернутые. Так, это будет не очень хорошая новость, хотя, в принципе, кому как. Смотрите. Десятка кубков, карта семейная, да, а колесо фортуны — не возвращение, нет возврата, не поедете к семье, не отправитесь, да, и какое-то время придется отложить поездку, потому что колесо фортуны — это возвращение, путешествие, поездка. Десятка кубков, семья, счастье, радость, да, то есть тут немножечко отложится какая-то семейная поездка, праздник семейный. Может быть, тут вот тоже, да, девятка кубков говорит о том, что вы возьмете свой скарб и куда-то уедете, да, соберете вещи, поедете, поставите новые цели. Здесь пока это все откладывается, пока этого ничего не будет, но так как умеренность перевернулась, это значит ненадолго, да, то есть вы узнаете о том, что вскоре вы поедете, но сейчас поездка перенесена. Куда-то собираетесь, хотели сменить дом, хотели поехать к родным, пока отменяется поездка на какое-то время, но недолго. Это однозначно, да, то есть несколько дней придется перенести. То есть придут вести, сообщения о том, что подождите, сейчас не время, придется сдавать билеты, возможно, придется менять маршрут, возможно, придется перенести поездку, возможно, придется изменить цели какие-то, да, может, действия как-то придется поменять. Но здесь связано по десятке кубков семья, счастье, радость, или же семейные дела, да, это может быть буквально что-то с домом связанное, но чаще все же поездка к родным, потому что рядом все же две карты перемещения, колесо фортуны и девятка кубков. Здесь в данном случае говорит о том, что вы куда-то планировали, либо будете планировать, но будет постоянно переноситься, но ненадолго, это однозначно. Что гремит? Это новости издалека. Итак, так, есть некая ситуация, которая, смотрите, пятерка кубков говорила бы, пятерка кубков говорила бы о том, что вы сильно по поводу нее переживаете, думаете. Вы о ней даже не думали, да, то есть не очень-то переживали,
потому что эта ситуация была зависшая какое-то время, это связано с тем, что вы не могли действовать. Но вы, то есть королева жезлов говорит о том, что вы не могли действовать длительное время, но вы по этому поводу особо не переживали. Ну, скажем так, нашли, может быть, другие какие-то возможности действовать, да, может быть, были действительно в отпуске длительное время, но не очень-то переживали. Здесь придет сообщение о том, что сейчас придется выйти срочно из этого состояния зависшего, да, то есть скажем так, начнется действие, то есть вам сообщают откуда-то, что вскоре нужно будет действовать, потому что рыцарь Пентаклей самая медленная карта в колоде. Это перевернуто, она говорит о том, что придется срочно действовать, придется, да, то есть получите какое-то известие, скорее всего, о том, что зависшая ситуация, которая была у вас длительное время по бездействию, ее нужно будет перевернуть с ног на голову, начнете действовать, и вы, ну, скажем так, сейчас будете задумываться, что мне дальше делать. Здесь, возможно, вы были в отпуске, здесь, возможно, вы были, ну, в вынужденном отпуске, да, либо же не знали, как там у вас будет работа, не будет работа, потому что королева жезлов — это какие-то действия. Вы не совершали никаких действий длительное время, но по этому поводу почему-то не переживали. Как будто это был либо отпуск, либо, ну, даже не знаю, сами себе устроили какую-то паузу, решили пока не поработать, решили пока ничего не делать, да. Может быть, это в вопросах вообще не рабочих, а просто сейчас пока не буду начинать ремонт, сейчас пока не буду куда-то отправляться, сейчас пока не буду ехать. И решили для себя, и длительное время были в этой зависшей ситуации и решили не париться. Ну вот все, я отключила, я не буду париться. Пока не действую, пока подвисну. Пока подвисну, пока подумаю. Сейчас окажется, что придут вести издалека о том, что нужно что-то решать, нужно начинать действовать. И вы задумаетесь по этому поводу. Что же вам делать и как же вам быть? Поэтому в той ситуации, в которой вы специально, не специально, осознанно, неосознанно зависли и решили не действовать, придется начинать действовать. Да? Причем насколько быстро? Ну, скажем так, придет сообщение. Надо будет выбирать из нескольких вариантов. Скажем так, придет неполное сообщение о том, что нужно сделать выбор, куда отправляться дальше, либо что делать дальше. Да? То есть тут еще как бы я не вижу как таковых действий, скорее выбор. То есть вам скажут, что все, процесс завершился, ожидания либо повешенности, и вам пора выбирать, что вам делать дальше, и как вам дальше быть. Вы по этому поводу задумайтесь, потому что выбор у вас будет, хотя, в принципе, паж кубков — это обычно приятное сообщение, но оно может быть неполноценным, неполным, да, либо же, ну, скажем так, дырявая ложка, да, то есть, ну, я не понимаю, к чему это, зачем это, но выбор вам придется делать. Поэтому тот, кто был в зависшей ситуации, сейчас придется действовать, но скорее вы будете выбирать дальнейшие пути развития, либо варианты, как вам действовать далее. Давайте теперь посмотрим, на пороге стоит, да, то есть какие перемены у вас вскоре случатся. Так, пустая карта. Ну, могу сказать, что сейчас произойдет какое-то важное событие. Во-первых, башня говорит о том, что это неожиданное крушение надежд. Вы не получите письмо, вы не получите сообщение, вы не получите бумагу, вы не получите какой-то документ. И пока как бы ситуация зависшая, ну, пустая карта говорит о том, что да, пока не разрешилась, пока дальше пустота. То есть вы не получаете. Что такое паж жезлов? Это первые шаги пока не можете делать, не можете пока получить бумагу, не можете пока получить письмо, не можете, да, что-то начать действовать. Поэтому здесь неожиданно придет осознание того, что сейчас я действовать не могу. И что будет дальше, я вообще не понимаю. То есть вроде бы, когда у вас есть там разрешение и желание куда-то отправиться, но чуть позже. Потом идет информация о том, что вам срочно нужно будет куда-то отправиться, но вы будете выбирать дальнейший путь. И потом приходит информация о том, что пока сейчас я бумагу получить не могу, разрешение не могу получить, визу не могу получить, паспорт не могу получить, да, приказ не могу получить, что-то, какие-то документы не могу получить, либо действовать пока не могу, неожиданно. Но как бы пока ситуация не предопределена. Такое ощущение, как будто у вас сейчас очень сильно меняются планы. То есть вы строили одни, вы надеялись на одно, окажется, что все совсем не так. Это будет как будто, вы знаете, даже не могу сказать, что прям крушение надежд, просто планы изменятся. Башня — это, особенно в этой карте башни, да, это я не знаю, куда мне идти. Куда ни поверни, везде лестницы, а какая из них куда ведет, вообще непонятно, да. То есть тут, судя по всему, и башня прямая, это действительно будет для вас неожиданность.
Это будет крушение ваших планов. И как действовать и куда действовать вообще не будет понятно. Давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется в ближайшие вот эти 10 дней. Скажем так, у вас появится возможность куда-то пойти, отправиться, но вас это разочарует, потому что ни денег там особо не будет, да, соблазна нет по дьяволу. То есть вас не будут соблазнять большими деньгами, вас не будут соблазнять куда-то уйти, вас не будут соблазнять большой должностью, да, то есть дьявола не будет, особого соблазна не будет, и это принесет вам разочарование, потому что для вас это не рост и развитие, для вас это не повышение в должности, не повышение по финансам, да. То здесь, судя по всему, необходимо будет куда-то все же отправиться, куда-то пойти, но вы будете разочарованы о том, что это не то, что вы бы хотели. Это скорее не рост для вас, да, это нечто либо опускание по служебной лестнице, либо опускание в доходах, да, то есть немножко ниже придется, либо остаться на том же уровне. Ну и перевернутый дьявол говорит о том, что не очень-то вы и соблазнитесь этим, но тем не менее пойти у вас появится возможность. То есть здесь скорее дверь открывается о том, чтобы куда-то отправиться. Отправиться в взаимовыгодные партнерские отношения. Двойка пентаклей здесь говорит я тебе, ты мне. Да? Два скелетика дают друг другу денежки. Они равноценные, равноправные партнеры. То есть вы отправитесь, какие-то равноценные, равноправные партнеры, но вас будет разочаровывать то, что там небольшие деньги, и для вас эта работа мелковата, скажем так. Не рост и развитие, да, не повышение. Ну а стоит ли идти? Король, не король жезлов. Ну, смотрите. Королева жезлов просто на столе. Стоит ли идти? Ну, не уповайте на некого жезлового короля. Если вам мужчина будет указывать дорогу, не стоит ему особо доверять или верить. Не действуйте пока, может быть, да, тоже карты говорят о том, что... А что нужно сделать? Не боритесь с обстоятельствами. Не нужно бороться с обстоятельствами. Вот ведет вас туда судьба, идите. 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 Но, видите, здесь какой-то мужчина будет задействован. И не слушайте короля жезлов. Мужчина действенный, активный, либо мужчина огненного знака. Да? Вам не нужно сопротивляться. Вас куда судьба ведет, вам туда нужно идти. Да? Для вас, возможно, это не столь выгодное предложение, не столь заманчивое, как вам бы хотелось, но, тем не менее, для вас открывается дверь куда-то отправиться в партнерские отношения. И карты вам рекомендуют все же плыть сейчас по течению, не сопротивляться. Давайте посмотрим, кто или что на порог ступает. Так, на порог ступает. Во-первых, вам удастся закончить какую-то ситуацию под ноль, закрыть, вам станет все ясно, понятно. Верховная жрица – это тайна, покрытая мраком, ситуация перевернется, вам станет все понятно, все ясно, как белый день. Связано это не с королевой мечей, не с тем, за что вы боретесь, за что вы злитесь. Здесь не нужно будет преодолевать препятствия, здесь не нужно будет ни с кем бороться. Особенно если у вас действительно есть конфликт, либо какие-то переживания, связанные, да, с некой королевой мечей. Это воздушного знака женщина. Здесь мне не нужно будет бороться, вам станет ясно, и вы закончите все под ноль. Да? То есть особенно если у вас был конфликт, либо у вас была конкурентная борьба, либо вы преодолевали препятствия с этой женщиной, либо от этой женщины созданные. Все станет ясно, все станет понятно, да, на порог вступает прозрение и понимание того, что все, здесь уже меня ничего не ждет, здесь я уже как бы все закрываю, все заканчиваю и иду в новое. Давайте посмотрим, куда вы после этого завершения отправитесь. Ну, больше головоломок у вас не будет, вы все действительно завершаете полностью, хотя и собираться вам в принципе некуда, вы будете обдумывать, да. Скажем так, восьмерка жезлов говорит о том, что внезапные перемены своей неожиданностью собьют вас с ног. Здесь действительно то, о чем вы думали, ваши головоломки всякие, да, ваши мысли, ваши переживания, они закончатся. Собираться никуда не надо, потому что сама судьба вас, скорее всего, заставит куда-то отправиться неожиданно для себя. То есть то, куда вы собираетесь, вы пойдете совсем не в ту сторону.
Ну, допустим, вы хотели переехать, вы хотели съездить куда-то к родным, близким, вы хотели куда-то, ну, не знаю, уволиться, сменить работу, да, здесь будут перемены в планах, причем неожиданные для вас. Вы прольете свет на какую-то ситуацию с королевой мечей, закроете все под ноль, завершите и отправитесь совершенно в другую сторону. Причем не туда, куда вы собирались, потому что сама судьба вас поведет совсем в другую сторону. Так что, наверное, знаете, я так смотрю, здесь, в принципе, красной нитью идет о том, что не боритесь с обстоятельствами, а идите по течению. Сейчас вас куда-то судьба ведет, поэтому в ближайшие 10 дней у вас будет очень много перемен, неожиданных, смена плана, крушение надежд, какие-то глобальные перемены, которые выведут вас совершенно, знаете, как будто вас судьба будет вести куда-то за руку. Вы в конечном итоге поймете, что вам нужно быть где-то совсем в другом месте, и вас туда приведет судьба. Поэтому сейчас, наверное, доверьтесь судьбе. Придется что-то завершить и отправиться куда-то в новое, но совсем не туда, куда вы планировали. Ну, вот такой сегодня расклад был для вас. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, вариант номер 2. Давайте посмотрим. Что стучит, что гремит на пороге. Ой, большая колода, неудобно тасовать, переворачивать колоду. Но сейчас я что-то как-то пошла больше на то, чтобы работать и с перевернутыми картами тоже. Итак, давайте посмотрим. Неудобно. Давайте посмотрим. Так, карта Луна перевернулась. Луна, рыцарь. Скажем так, здесь возможно изменение каких-то планов. Вы куда-то собирались, немножко сменятся планы, потому что окажется, что появились какие-то обстоятельства, о которых вы не догадывались, да, то есть скроется какая-то информация, что вы чего-то не знали, о чем-то не проследили. Итак, давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, то есть какая дверь для вас откроется. Большая колода, неудобно тасовать. Итак, что стучит? Это те новости, которые вы узнаете, что скоро что-то должно войти в вашу жизнь. Да, вам скажут, вот там через недельку у нас будет то-то, то-то. То есть пока оно вроде бы как не вошло, но новость уже пришла о том, что скоро будут перемены. Итак, давайте посмотрим на ближайшие 10 дней, какие перемены у вас на пороге, да, что какие новости ждать. Итак, что стучит? Ну, скажем так, здесь, скорее всего, вам сделают предложение второго источника дохода, какого-то дохода дополнительного. По девятке кубков это может принести вам удовольствие, да, либо на каком-то сабантуе, на каком-то дне рождения, на какой-то встрече могут предложить, могут вас пригласить буквально, давай встретимся в кафе, обсудим второй источник дохода, но карты вам не рекомендуют, потому что здесь вы королевой пентаклей не будете. Здесь, судя по всему, если и будет предложение, да, какого-то туз жезлов нового начинания, нового стартапа, новых проектов, второго источника дохода, то здесь как бы карта вас предупреждает о том, что там особо заработать не получится. Стоит или не стоит, конечно же, выбор за вами. Оно перевернуто, королева пентаклей говорит о том, что до стабильности какой-то, большого дохода здесь тоже не может быть. Кстати, может быть такое, что вам предложит женщина, которая будет позиционировать себя как женщина, которая очень хорошо зарабатывает и будет привлекать вас, а вы на нее посмотрите и решите, ну ты же сама не королева пентаклей, у тебя денег там нет даже там, на что-то, да, там маникюр не сделанный, корни волос отрощенные, там седые, допустим, да, не покрашенные. То есть какая же ты королева пентаклей, если ты даже на это не зарабатываешь, что ты мне предлагаешь? То есть это то же самое, что, допустим, диетолог, который весит под 80 килограмм, рассказывает, что она вам может помочь похудеть. Здесь возможно такое. Но девятка кубков скорее говорит о том, что это будет во время застолья, либо это связано с ресторанным бизнесом, да, либо там питание, общепит какой-нибудь, да, что-нибудь такое связано. Потому что 9 кубков это карта все уже, да, это карта удовольствия, получения желаемого, но здесь мужчина сидит за столом, поэтому может быть такое, что вам будет предложено где-то за чашечкой кофе предложение второго источника дохода, но либо вы не получите там, да, значительных доходов, таких, какие вам обещают, либо же вы поймете, что человек, который вам обещает, особенно если это женщина, она сама-то особо не королева пентаклей, да, и то, что она вам рассказывает, не является правдой. Здесь может быть об этом
Поэтому, когда вам будут говорить о том, что вскоре у нас будет 2 источника дохода, мы начнем новый бизнес, давай вдвоем стартанем, ты с нами будешь, и вы решите, что нет, здесь как бы никаких перспектив для вас стать независимой в плане финансов женщиной не будет. Поэтому будьте осторожны. Давайте посмотрим, что гремит. Гремит — это новости издалека. Кто-то может быть у вас и за границей, кто-то может быть из родственников, из коллег, из друзей напишет откуда-то издалека. Это, правда, может быть и просто новости, да, издалека. Но, в принципе, будем спрашивать о том, что издалека к вам прилетит, какие новости, какие известия. Ну, скажем так, не император. Вы узнаете новость о том, что некий мужчина не император, свергли императора. Дьявол, да, он привязан был, он зависим был, но он не император. Смотрите, император — властный, сильный мужчина. Может быть, вы узнаете о том, что некий мужчина, который есть в вашем окружении, подвержен дьяволу. Да, вы узнаете, что он там, ну, не знаю, алкоголиком стал, наркоманом стал. Да, то есть дьявол говорит о том, что у него какая-то зависимость и привязки есть, слабости есть, да, а не император говорит о том, что он не подвластен, ну, не может свергнуть этого дьявола, да, он боится этого дьявола, может быть такое, то есть, ну, тут может быть кто-то, я не знаю, кто это, император, мужчина властный, сильный, руководитель, мужчина просто, который готов взять ответственность за других. Это просто мужчина, кстати, иногда военный, иногда владеющий властью какой-то, да. И вот вы узнаете о том, что он, возможно, подвержен каким-то вредным привычкам. Это может быть родственник, это может быть друг, это может быть ваш руководитель, да. То есть вы узнаете, что там скрытный алкоголик, оказывается, да, либо наркоман какой-то тоже. Здесь скорее какие-то новости о том, что, ну, либо он переживает, кстати, может быть, вы его опрокинете как император, он в ваших глазах опрокинется как император, то есть вы поймете, что он слабый мужчина, он невластный мужчина, он на самом деле боится дьявола. Он боится зависимости, он боится привязанности каких-то, да. У него есть какие-то слабости, он достаточно слаб в этом, он боится этого. То есть здесь какой-то мужчина издалека, если он есть, либо вы узнаете о нем, да, что у него, оказывается, есть какие-то зависимости, слабости, и увы, человек совсем не император, не сильный, здесь об этом. Хорошо, давайте посмотрим. На пороге стоит что? Какие новости придут о том, что вскоре вас ждут перемены? Какие вскоре вас ждут перемены? Так, вам придет сообщение. Не могу сказать, что вы очень рады будете ему. О том, что вы обнулились. Вам либо нужно что-то начинать заново, либо нужно куда-то отправиться. Ну, то есть, да, карта дурака говорит о том, что полный ноль. Также карта говорит о путешествии, поездке, о детях, кстати, тоже, да, не очень приятный сюрприз о детях, о поездке, о том, что обнулились. И ситуация будет немножко непонятной, что вам делать дальше, вы будете в какой-то, ну, замешательстве, да, в нерешительности будете, потому что не будете знать, что вам в связи с этим делать. Поэтому ждите какого-то не очень приятного сообщения, точнее, оно не будет для вас приятным, и вы будете ждать, когда проснется ситуация, чтобы понимать, что вам дальше делать и как вам дальше быть. С чем будет связано это обнуление? Ну, у вас не будет выбора, вас поставят перед выбором, да, то есть, точнее, вас поставят, получается, перед выбором, которого у вас не будет. То есть вам просто скажут: все, ты отправляешься. Все, ты теперь ноль, да, ты теперь идешь на должность, где ты полный ноль. Либо все, ты уволена, либо все, ты уезжаешь, да, выбора у вас как такового не будет, а вы будете в нерешительности не знать, что дальше делать. А почему? Ну, во-первых, вы маг, у вас будут все возможности, да, для того, чтобы начать самостоятельно, пойти на новую должность. Вот этого дурака вы сможете вполне, смотрите, с нуля, да, в единичку, да. У вас есть все необходимое, то есть выбора у вас вроде бы как не будет, вас заставят это сделать.
А все необходимые ресурсы для того, чтобы двинуться куда-то в новое, причем смотрите, 0, первый аркан, второй аркан, да, то есть в рост, в развитии у вас будет возможность, но вы будете нерешительны, потому что не совсем будете понимать, а куда же мне двигаться дальше, что мне нужно делать дальше, хотя у вас все необходимые ресурсы будут. То есть вы будете сомневаться, может быть, а потяну ли я, а смогу ли я, да, то есть, ну, хотя карты говорят о том, что да, вы сможете, вы потянете, и вам стоит за это браться. Хорошо, а когда ситуация прояснится? Ну, не переживайте, тройка жезлов говорит о том, что маяк вы увидите, вам кто-то маякнет, вам кто-то покажет истинный путь, что такое тройка жезлов, да, загорится маяк, вы увидите, куда вам двигаться дальше. Возможно, такое, что будет действительно не очень приятное известие, вас поставят перед выбором, что выбора у вас нет, и скажут, что все, дальше ты как бы двигаешься в новое, у вас будет нерешительность, хотя все необходимо у вас для этого будет, вы какое-то время зависнете в этой ситуации подвешенности, и лишь после придет осознание, ну, понимание, да, загорится маяк, вы поймете, куда вам двигаться дальше. Поэтому, скажем так, на пороге стоят известия о том, что вам придется двигаться куда-то в новое. Вы немножко, ну, могу сказать, испугаетесь, наверное, да, замешкаетесь, но тем не менее это все к лучшему, потому что столько старших арканов. Смотрите, и влюбленный перевернутый, дурак, причем все они растут, да, тут получается только влюбленные перевернутые, то есть это не будет ваш выбор, вы не будете его делать, за вас кто-то сделает выбор, а потом вы с дурака растете вверх, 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 да, это начало и старт чего-то нового, где вы профессионал высокого уровня, либо где у вас есть все необходимые ресурсы, да, просто вам нужно дождаться будет прояснения ситуации, она прояснится. Давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется. Вот мне интересно, какая дверь сейчас, вот судя по вот этой раскладке, сейчас какая-то дверь для вас откроется. Карта сила, там, где вы справитесь, да, там, где вы сильны, там, где у вас есть на то силы стать триумфатором-победителем. Тут даже рисковать не нужно будет. Но это не связано с работой. Здесь может быть, не нужно будет рисковать работой, кстати. Да, работа перевернутая. И, кстати, может быть, не нужно будет стажироваться, наблюдать за кем-то. Это восьмерка пентаклей в классике говорит о работе. Здесь же женщина скорее наблюдает за кем-то, как будто стажируется, как будто обучается чему-то. Вам этого не нужно будет. Рисковать не нужно будет. Обучаться чему-то не нужно будет. Наблюдать за кем-то, да, как кто работает, тоже не нужно будет. Искать работу тоже не нужно будет. Поэтому здесь нет. Здесь скорее вы получите какую-то возможность стать триумфатором-победителем. У вас есть на то силы и все необходимое. Рисковать вам не нужно будет, менять работу вам не нужно будет. А если нужно будет, то возьмут вас руками и с ногами, без испытательного срока, без стажировок, без ничего. Да, вас будут просто рукоплескать и скажут, да-да-да, конечно, мы очень рады, что вы к нам пришли. Поэтому здесь скорее дверь вот такая открывается. Вы потянете, вы сможете, я же говорю, никаких рисков, никаких переживаний, ничего этого не будет. Верховный суд, это, ну, в этой колоде, это для меня карта риска, да, прыгнуть и не знать, взлетишь ты или упадешь. Вообще Верховный суд, страшный суд, говорит в классике о том, что это переход на новый уровень, да, что мы заканчиваем что-то новое, переходим на новый уровень. Здесь же, я бы сказала, вы никуда не будете переходить на новый уровень, вы остаетесь на том же уровне, никаких рисков для вас нет. Наоборот, как бы, да, все говорят, да, мы очень рады, что вы такой профессионал, вы так сильны, мы вас готовы взять. Здесь скорее какие-то рабочие моменты, которые заставят вас немножко понервничать, потому что за вас примут решение без вас, да, без меня женили, но вам будут рукоплескать и говорить, да, мы очень рады, что вы с нами. Такая дверь для вас откроется. А теперь давайте посмотрим, кто на пороге стоит, что на пороге стоит. Ну, кто, не могу сказать, потому что здесь скорее что? Здесь неожиданно перевернется ситуация с ног на голову. Это не будет для вас критическая ситуация, вам не нужно будет ни от кого ничего скрывать, вы просто попадете в какую-то ситуацию не очень удобную для себя. Скажем так, башня. Неожиданное крушение надежд, планов.
Но вы выйдете из ситуации подвешенного, когда вы не знали, что будет дальше. В неудобной ситуации были, задыхались, скованные, сдержанные, не могли проявляться. Вот это все заканчивается по башне, да? Вы переворачиваетесь из этого состояния подвешенности. Это не будет кризисная ситуация, когда у вас горит дом и вам нужно звать на помощь. Здесь никого звать не нужно будет. Это будет не кризис, это не будет никакой аварии для вас. Это не будет ничем страшным, вы ничего не теряете. Просто неожиданно ситуация переворачивается, ничего плохого для вас не случится. Ни от кого ничего скрывать за этим камнем не нужно будет, прятаться не нужно будет, что-то да, от кого-то, там, деньги откладывать, свои планы скрывать, да, вот этого ничего не нужно будет. Единственное, что вам будет немного неудобно. Потому что четверка пентаклей говорит о том, что да, я переросла эту ситуацию, мне немножко неудобно в эту дверь протискиваться, она уже мала для меня. То есть совершится нечто, что заставит вас почувствовать, что вам нужно как-то подстраиваться под ситуацию, которая вам мала, скажем так, да, вы переросли ее. Но здесь не будет никаких кризисов, здесь не будет ничего страшного, да, ни от кого ничего не надо будет бежать, скрываться, просить о помощи. Наоборот, здесь скорее выход из ситуации жертвенности, из ситуации подвешенности, из ситуации, возможно, подчинения кому-то, чему-то, да, то есть какая-то вот жертвенная ситуация, она заканчивается, она переворачивается, и да, вы попадете в новую ситуацию, но она будет немножко вам, скажем так, немножко не по размеру, немножко неудобная для вас, но ничего плохого она вам не принесет. Давайте спросим, что вам будет там неудобно. Это немного не то, что вы себе рисовали. То есть вы мечтали об одном, да, не ваши мечты, не ваши это мечты, это не то, о чем вы мечтали, это не то, что вы хотели. Здесь, судя по всему, смотрите, король пентаклей у меня часто проигрывается как работа, семерка мечей в этой колоде говорит о том, что художник рисует себе совсем не то, что есть в реале, и перевернутая семерка кубков, конечно же, говорит о том, что вас благословят, вам дадут разрешение, вас утвердят, вам помогут, некое высокопоставленное лицо вас скажет: не переживайте, все за вас порешаю, все будет хорошо, все. Да, здесь ситуация разрешится, но это будет не то, что вы хотели. Это будут не ваши мечты. Ну, я так думаю, что если судьба вас так ведет, что за вас вступаются высшие силы, здесь явно, да, и очень много старших арканов говорит о том, что это будет судьбоносное решение для вас, значит, то, о чем вы мечтали, немножко не то, что вам нужно на самом деле. И судьба вас ведет совсем в другое русло, в другое направление. И, да, вам будет неудобно, потому что вы хотели чего-то другого. Вы мечтали о чем-то другом. А по факту получается, что некий иерофант, высокопоставленное лицо, вас утвердит совсем на другое. Вам поможет немножко иначе решить это, да. Но не всегда же, да, расскажи Богу о своих планах, и тут что-то типа этого. Поэтому здесь может быть такое, что некий король пентаклей, мужчина земного знака, поможет вам, да, либо же высокопоставленное лицо как-то, да, просто иерофант — это часто еще и какие-то службы, которые помогают, да, дают разрешение, дают визу, документы и так далее и тому подобное, но немножко не то, о чем вы мечтали. А что на самом деле к вам придет? То есть я спросила, что вам будет неудобного, карты сказали: это не то, о чем вы мечтали, это не то, что вы видели. Вас благословят, вас отправят, все будет благополучно. А что же придет тогда? Вы отправитесь в новое, вы просто будете понимать, что вами манипулируют, вы отправляетесь в новое, и там вы не будете себя чувствовать защищенной, скажем так, да. Что такое рыцарь кубков? Это отправление в приятное путешествие, это приятное сообщение, приятные какие-то дела, да, то есть тут скорее, но вы будете понимать, что вас, заставили. Почему я говорю, что, судя по всему, вас ситуация по башне вынудит что-то сделать. Ничего плохого для вас в этой ситуации нет, просто это не то, о чем вы мечтали. То есть вас вынуждают отправиться, и вы не будете чувствовать себя там защищенной. Да? Вот эта карта часто говорит о том, что женщина с ребенком, мужчина ставит им дверь, то есть он дает им какую-то
чувство безопасности. Вы себя там не будете чувствовать в безопасности, но для вас это приятное предложение, да, ну, допустим, вы идете в новый коллектив и будете понимать, блин, я не знаю, найду с ними общий язык, не найду, да, я отправляюсь там жить в новый город, допустим, у меня командировка длительная, да, меня не спрашивали, но я не буду чувствовать себя там защищенной, вдруг у меня не получится, а вдруг у меня что-то не сложится, да, есть ли для вас там опасность, потому что здесь есть чувство незащищенности. Нет, никакой опасности нет. Смотрите, Паш Кубков говорит о том, что вы будете искать новые возможности, новые ресурсы, новые знакомства, новые связи. Вас ждет какой-то неожиданный сюрприз, и вас судьба начнет вот прямо засыпать какими-то подарками, да, но вы не очень готовы просто к этому. То есть тут вас как будто судьба ведет куда-то, чтобы вас одарить чем-то, вознаградить за что-то, то, что вы искали, а вы просто не готовы получить из данного источника, скажем так, да. Здесь может быть такое, что вас отправляют совсем, ну, скажем так, вы надеялись на то, что вы будете заменить эту должность, эту зарплату получать, да, там, допустим, либо же жить в этом городе, в этой, там, я не знаю, в этой стране, в этом доме, на этой улице, работать вот сюда, ходить, да, мне тут близко, я тут 20 минут пешком прошла, все, я на работе, а вас отправляют вообще куда-то в другой город, на другую должность, на другую работу, и вас будут засыпать буквально финансами, какими-то подарками. Судьба вас одаривает чем-то, но вы не это искали. То есть судьба вам дает нечто другое, не то, на что вы надеялись. И да, это не то, что вы надеялись. Вы получите нечто новое, неожиданно для себя, но вас буквально судьба начнет засыпать какими-то подарками. Поэтому увы, не всегда получается по нашему плану. Да? Мы строимся, мы предполагаем, Бог располагает. Здесь вы заслужили какие-то подарки, какое-то буквально изобилие от Вселенной, и судьба вас туда буквально ведет. А вы немножко не готовы, потому что это не то, о чем вы мечтали, или не то, какие планы вы строили. Но я думаю, что у судьбы по поводу вас, если особенно она вас собирается заваливать изобилием, да, засыпать какими-то дарами, то значит у судьбы на вас совсем другие планы. Ну, стоит довериться и посмотреть, что из этого всего получится. Ну, а теперь давайте посмотрим, что ждет наших троечек. Ну что ж, вариант номер 3. Троечки, давайте теперь посмотрим, а что у вас стучит, гремит, на пороге стоит, дверь какая открывается, и кто на порог вступает, либо что на порог вступает, какие перемены. Эта колода только прямое положение. Ну, давайте смотреть. Итак, по срокам 10 дней будем смотреть, что стучит. Стучит, это вы узнаете, что скоро вас ждут перемены, но пока нужно подождать. Да? Там, через 10 дней нас ждет зарплата, которую, ну, или там премию, которую обещали дать давным-давно, либо вообще не обещали дать. Да? То есть это какие-то вести о том, что скоро что-то изменится. Итак, давайте смотреть, что стучит. Итак. Вы очень боялись, ну, рыцарь мечей говорит о нападении, да, вы очень боялись конфликтов, вы очень боялись ссор. То есть у вас есть бессонница, у вас есть переживания, у вас есть страхи, сомнения по поводу того, что происходит некий конфликт, ссора, объяснение отношений, ревность, да, кто-то на вас нападает, кто-то с вами ругается, да. Что вы узнаете, что вы услышите о том, что сейчас по дьяволу будет какое-то соблазнение от этого рыцаря. Кстати, вот рыцарь как раз мечей направлен на этого дьявола. Здесь может быть и масштабно, конечно, да, вам не дает спать ситуация в мире, если вы задействованы, особенно в том конфликте, который сейчас происходит между некоторыми странами. Поэтому здесь, скажем так, здесь будет приятное сообщение. Давайте спросим, что в этом приятном сообщении. В приятном сообщении здесь о том, что вы, наверное, освободитесь. Да, освободитесь. Освободитесь, сможете разрубить. Вы каким-то образом в связи с этой войной, с этим, да, борьба с дьяволом, придет сообщение о том, что вы сможете, восьмерка мечей, выпутаться из этой зависимости. Да? То есть туз мечей отрубит вам эту восьмерку мечей. Скажем так, если вы из-за каких-то конфликтов с дьяволом очень сильно переживали, не спали ночами, придет сообщение о том, что теперь вы больше этому дьяволу не
подчиняетесь, что вы больше не зависите, что у вас больше нет сковывающих обстоятельств. Если вы, допустим, не могли куда-то выехать, вы не могли, да, вы боролись с этим дьяволом, то есть вас что-то держало, что-то были на привязи, где-то были обязаны, привязаны, какие-то кредиты, какие-то, ну, то есть чем-то вы были зависимы от ситуации. Вы не могли действовать в полную силу. Придет приятное сообщение о том, что вы выпутались, потому что вот туз мечей такой достаточно в этой, да, тут победа над вот этими обстоятельствами, которые вас сковывают, сдерживают, не дают вам дышать полной грудью, не дают вам действовать так, как вы хотите, да, из-за которых вы оказались в подчиненном положении. А здесь, скажем так, что вот-вот вскоре мы победим и сможем вырваться из этих сковывающих обстоятельств, скажем так. Вот такие новости у вас на пороге. Что гремит? Это новости издалека, от ваших дальних родственников, от знакомых, друзей, кто находится за пределами вашего населенного пункта. Итак, в ближайшие 10 дней, что вы узнаете от ваших дальних знакомых и близких? Столько старших арканов. Они все хорошие. Единственное, что, смотрите, отшельник и десятка кубков. Если ваша семья была в каком-то, ну, отрешенности, в одиночестве, не знаю, уехали куда-то, где они сами, да, где они там, ну, на дачу уехали, допустим, да, то есть здесь вот отшельник и десятка кубков говорит, как будто ваша семья ушла в отпуск, как будто ваша семья, ну тут десятка кубков именно о семье говорит, да, по отшельнику, кстати, может быть и иерофант рядом, может быть отшельник и иерофант это какой-то врач, семейный врач неожиданно сообщит о том, что, но императрица говорит беременность. Может быть, кто-то из ваших родных был на больничном, да, а тут оказывается, что на самом деле она совсем не болела, а она беременная. Может быть такое. Что еще может быть? Просто слишком много старших арканов. Что-то связано с вашей семьей, которая находится у вас за пределами населенного пункта. Что вы там узнаете? Смотрите, сколько старших арканов. О том, что они на распутье, о том, что им нужно выбирать дальнейший путь, куда им двигаться дальше. Они были в отшельнике, они были в иерофанте, они были где-то, ну, в отпуске, допустим, да, и неожиданно окажется, что, ну, тут еще и императрица может быть вашей мамой, если она, да, у вас действительно есть. Может быть, она была в отпуске, и окажется, что она не может выбраться сейчас, да, и колесница говорит о том, что потерялась, не знает, куда дальше поехать, какой путь избрать, допустим, ну, не знаю, закрыли границы, нет рейсов, да, не может на нужное ей время взять рейсы, не может билет найти, не может путь найти, не пускают из-за границы. Такое тоже может быть. Что для вас это? Слишком много старших арканов, что-то значимое, что вам это принесет? Нет, благополучно все закончится. Единственное, что вы очень сильно понервничаете, потому что пятерка мечей, будете плакать, будете ссориться по этому поводу, будете переживать, божечки, как же это все разрешится, откуда такая несправедливость, почему же все так плохо. Но потом, смотрите, страшный суд говорит о том, что кто-то позвонит и скажет, все решено, все нормально, все в порядке. Так что здесь будет какая-то, скажем так, немножко неожиданная ситуация для вас, о том, что ваша семья, кто-то из вашей семьи оказался, да, ну, скажем так, в отшельниках, не может выбраться, не может уехать, не может отправиться. И вы будете переживать по этому поводу, но потом все разрешится с пользой для вас. Нет, все закончится благополучно. Единственное, что придется немножко понервничать, потому что здесь явно какие-то перемены. Ну, кстати, если кто-то из ваших действительно беременный, то здесь, возможно, эта женщина будет, ну, там, я не знаю, кто это, ваша подруга, сестра, дочка, там кто там забеременел, да, она будет говорить о том, что же мне делать, да, как же мне быть, какой мне путь избрать. Может быть, она вам будет звонить и спрашивать, что мне делать, как мне быть. То есть я переживаю, я боюсь, я плачу, да, а какой мне путь выбрать, оставлять ребенка, не оставлять, да, может быть такое, либо я вообще переживаю, сейчас такое время, не до родов, и так далее и тому подобное. Может быть такое, но все закончится благополучно, потому что страшный суд говорит о том, что позвонят, позовут в семью. Особенно если, там, ну, допустим, да, поругалась с мужем, а сама беременна и не знает. Нет, все благополучно закончится. Здесь, может быть, так проиграется.
У кого-то может и так. Давайте посмотрим на пороге, что стоит. События, которые вот-вот должны войти в вашу жизнь. Итак, что у вас или кто у вас на пороге стоит в плане того, какие события скоро произойдут. Первые шаги в работе. Скажем так, реально вам кто-то сделает предложение, очень такое ощущение, как будто вы умеете это делать, вам сделают предложение. Давай начнем-ка с тобой то, что ты когда-то делала, либо у тебя есть в этом опыт. Вы задумаетесь, стоит, не стоит, нужно, не нужно, но такое ощущение, как будто кто-то вам сделает предложение, давай-ка поработаем вместе. Либо сделай мне, ну, если вы там принимаете какие-то заказы, да, потому что паж жезлов это все же первые шаги в сторону работы, там, где у вас есть опыт, вы будете задумываться, стоит, не стоит принимать, потому что это предложение нового стартапа, нового проекта, новой работы, новых перспектив, каких-то связанных все же с работой. Здесь слишком много карт работы, да, первые шаги, работа, получение уже наступания на грабли, то бишь какой-то опыт у вас есть, у вас будет, смотрите, все жезлы, кстати, кроме пентаклей, да, у вас есть в этом опыт, вы будете думать, что же вам, выбирать это или не выбирать, идти, не идти в это, потому что это новая работа, новый стартап, новое предложение. Может быть, это второй источник дохода, может быть, это какой-то новый, там, не знаю, ваш контрагент, заказчик и скажет, давай будем работать на постоянной основе, да, то есть здесь предложение того, что вы умеете уже делать, начать как-то, ну, как будто новые какие-то, может быть, новое дело, потому что все же паж жезлов это новые шаги, первые шаги в каком-то новом направлении, да, давай начинать вдвоем работать. Может быть такое. То есть тут какое-то предложение, которое заставит вас задумываться. Стоит, не стоит принимать. Поэтому ждите, вот, как бы, да, вскоре на пороге стоит предложение о какой-то работе. А давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется в ближайшем будущем. Могу сказать, что тяжесть для вас закончится, но вот королева мечей вам об этом поможет. Или вы станете королевой мечей. Королева мечей, если вы королева мечей, то это вы, да, воздушного знака женщина. Либо же это педагог, психолог, врач. Ну, еще может быть юрист, кстати, да. Вот она вам как будто, знаете, поможет и даст какую-то помощь, да, какую-то поддержку даст. Поэтому десятка жезлов это нечто тяжелое, что вы тянете, да, может быть, завалили на себя какую-то ответственность, много работы, много обязанностей. Ну, может быть, действительно кто-то заболел, на вас навалили, да. Здесь это все закончится, и королева мечей вам в этом поможет. Может и так сложиться. Может быть такое, что вам просто тяжело. Морально, физически, эмоционально, да мало ли, вам поможет в этом некий там психолог, да, врач, терапевт, допустим, да, она вам даст какую-то, окажет какую-то помощь, потому что шестерка жезлов это триумфатор-победитель, но здесь женщина-триумфатор-победитель дает цветочек, да, ну, женщине, которая сидит ниже. Поэтому здесь может быть вам оказана помощь, либо же вы самостоятельно станете королевой мечей, да, холодным рассудком пойдете к победе, потому что все-таки шестерка жезлов это триумф победы. Вы для себя скинете тяжесть, все закончится для вас, да, и вы холодным рассудком пойдете к победе, да, скажете, нет, я побежду, я смогу победить эти обстоятельства, я все это закончу, и я буду триумфатором-победителем. То есть здесь скорее вот такая дверь открывается, да, возможность закончить, снять с себя какую-то тяжесть, да, и стать триумфатором-победителем при помощи некой женщины, либо самостоятельно, если вы есть королева мечей, либо станете королевой мечей, да, то есть некий статус такой, некое внутреннее состояние, холодным рассудком будете добиваться своей цели, своего триумфа и победы. А теперь давайте посмотрим, кто или что на порог вступает. Самодостаточность и обеспеченность. Ну, скажем так, вы в своей самодостаточности и обеспеченности получите возможность. Придет некий император, который предложит вам создать союз. Двойка кубков, карта взаимной любви, карта партнерства, карта взаимовыгодных отношений. Конечно, да, двойка кубков скорее говорит о том, что это любовные отношения, особенно в этой. Но хотя вы можете праздновать таким образом и какой-то рабочий союз, почему нет, и дружеский союз, и любовный союз. Поэтому
Вы сейчас находитесь в самодостаточности, обеспеченности, но одиночестве. У вас появится выбор, который вы очень давно ждали. Император вам сделает предложение создать союз. Что это будет за союз? Ну, могу сказать, что вы его ждали, этого императора, либо этот союз. Выгодный ли он вам будет? По девятке пентаклей, семерке и двойке пентаклей, да, выгодный. Принимать ли его? Я думаю, да. Давайте, мне все же интересно, это любовная сфера, это финансы, ну, работа, финансы, либо дружба, да? Что в этой двойке кубков? Что за предложение будет? Вы в чем-то разочарованы. Этот мужчина такое ощущение, как будто возьмет за вас ответственность. Скажет, слушай, выбирай. Я вот тебе, да, и денег могу дать, и защиту могу дать. Тут как будто этот император начнет примерять какие-то лица. Выбор какой-то вам предлагать. В том, что вы в чем-то вы разочарованы, в том, что у вас что-то не получалось. Он может вам помочь. Это может быть, кстати, возвращение бывшего. Но тогда, по идее, это муж, наверное, потому что король пентаклей и король мечей – это бывший супруг. И пятерка кубков, карта качель, да, приходы, уходы. Тоже может быть. Что еще может быть? Предложение работы. Но здесь работать нужно будет на короля мечей. Мужчина, военная инфраструктура, либо же педагогика, да, скажем так. Может быть такое. То есть тут какое-то партнерство, да, может быть и любовное, но то есть карта однозначно не уточнила. Здесь, да, кубки, но кубки это же эмоции. Здесь скорее карта качели, о том, что вас что-то разочаровало, у вас появится возможность выбрать нечто другое, выйти из пятерки кубков в семерку кубков, да, то есть сделать выбор и не разочаровываться больше. Здесь много действующих лиц. Либо этот император будет для вас и королем пентаклей, и королем мечей, либо он с вами заключит какой-то договор, контракт о том, что вы будете работать еще с кем-то. Сейчас еще раз попробую спросить. Официальный контракт, документы, хороший шанс на финансы, и причем на длительной основе. Нет, здесь все же, смотрите, для кого-то развод, либо же карта юстиции говорит о браке. Все-таки юстиция, да, это подписание официальных договоров и бумаг. Поэтому для кого-то это будет работа, для кого-то будет развод, либо свадьба. Тут уже однозначно не могу сказать, потому что туз пентаклей – это подарок судьбы, также финансы, а умеренность серьезно надолго. Поэтому у кого как. Я думаю, вы уже для себя поняли, да, то есть где-то у вас ёкнуло, по поводу чего вам может некий император сделать предложение достаточно выгодного получается, выгодного, потому что для вас это подарок судьбы, выгодного партнерства. Однозначно выгодного партнерства, всерьез и надолго, причем все официально будет заверено. Может быть, ваш мужчина, император, да, он у вас есть, и он созреет, наконец-то, он долго думал, что он готов стать для вас, да, королем пентаклей, вашим мужем, сделать вам предложение, вы уже думали, все, можно эти отношения разрывать, потому что одни качели от тех отношений. Нет, официальное предложение, шанс судьбы на длительный официальный брак. Здесь возможно и такое. Поэтому, тут уж зависит от того, есть ли у вас этот император, и догадываетесь ли вы, о чем речь. Да? Может быть, это и рабочие отношения, хороший выгодный контракт, и всерьез и надолго. Такое тоже возможно. Вот такой расклад сегодня был для вас. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. До новых встреч. Пока-пока.